Ну, вариант такой, работа сделана, конечно, большая. Пожалуйста, Виктория, начнем с вас. область одна из самых, как бы, богатых областей и номер один по уровню туберкулеза недавний запрос по детскому манту город Днепродзержинск. 28 тысяч детских манту, 8,5 положительных, чтобы вы понимали, тысяч из, из, них. Катастрофа. Теперь по поводу, как у нас борются с туберкулезом на Днепропетровщине. Они не с туберкулезом борются, а с туберкулезными больными. Если глава облздрав выходит к общественной организации «Кисынь» и говорит, вы что тут собрались? Собрать люди больные на туберкулез требуют не закрывать туберкулезный противотуберкулезный диспансер в лесу. Она говорит, это что за зеки, бомжи и тунеядцы? Это нормальное отношение к туберкулезным больным? Это к зам охороны здоровья, я спрашиваю сейчас. И это человек, и это человек, ее зовут Валентина Гинзбург, которая в 2009 году получила два балла от главы комитета э, госпожи Бахтеевой, которая пришла в Павловратский туберкулезный диспансер, сказала, такого отношения к людям я не видела за всю свою жизнь. До сих пор занимает кресло. Она пишет хорошие программы, Савик. Но за три года закрыто три противотуберкулезных диспансера, которые все находятся в зоне леса Соснового. Котовский противотуберкулезный Виктория, и так далее. А почему вы задаете заместителю министра а вопрос потому, что... об отношении общества к больным туберкулезом. А потому что я рассказывала этим людям на прямой линии на... совершенно верно. Савик, Подождите, можно я отвечу? При чем тут начальник? Савик, на отношение линии. людей общества к больным туберкулезом? Это не проблема ведомственная, Смотрите. это проблема психологии людей. См... Вот вы должны объяснять вашим избирателям, Савик, я прямой... они, они заместитель министра. Савикса, я на прямой линии с Министерством охраны здоровья полтора года назад рассказывала эти проблемы и говорила, что это бесчеловечно. Закрывать противотуберкулезные диспансеры под прикрытием того, что нет специалистов и нет у них лекарств. И на недавней сессии областного совета они захотели закрыть еще и областной туберкулезный диспансер, соединить с городским. Вы представляете, что это происходит? Приедьте в Днепропетровскую область и посмотрите эксперимент медичной реформы, который называем Пожалуйста. геноцидом. Посмотрите. И посмотрите в глаза Вали Гинсбург. Министерство охраны здоровья не может <плес> и На е, місцеву обласну чи е, владу в тому числі і по охороні здоров'я, оскільки міністерство не фінансує їх, тому й немає впливу. Впливає завжди той, хто виділяє фінанси, так як це було колись, а в місцевих бюджетах грошей немає. Хочу сказати. Я хочу сказати подажіть. Ну токажіть, только... а мікрофон вікторію. В а Новомосковске выгнали фонд Рината Ахметова. При, при, при Виталий Владимирович, скажите три слова. Можно сказать это депутат Совета Прошу прощения за голос, немного просто пока добирался. Значит, а, вы, действительно... а вы проверились? Слава Богу, пока просто простудон. Значит, из Новомосковска, тоже не по Пользуясь тем, что сейчас представитель фонда Ахметова присутствует в студию, я хочу и надеюсь, что он возьмет на заметку случай, который произошел в нашем городе. Еще в прошлом и позапрошлом году у нас работала организация Перехрестия, которая получила э, грант Рината Ахметова. Э, работала... 500 тысяч день... гривен. 500 тысяч гривен. Гривен. гривен, да. Это те деньги, которые тратились на лечение больных, на лечение тех людей, которые заболели этой страшной болезнью. На сегодняшний день эта организация, увы, у нас в городе уже не работает. Почему? Ну, просто, наверное, оказалось не нужно нашим властям. Ей просто не продлили аренду того помещения коммунального, которое она занимала. То есть вот так у нас борется с туберкулезом. Борется не, не с туберкулезом. Не с туберкулезом? Не с туберкулез? Да, да, я прошу взять на заметку, возможно... Возможно, как то, да, -то Виктория, пожалуйста. Виктория, действительно, факты, о которых вы говорили, имели место. И имели на недавней э, завершившейся коллегии Министерства здравоохранения работа Днепропетровской области признана неудовлетворительной. Будет решение и будет Я... соответственный вы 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 высновок на имя Я... губернатора Я в отношении... Я... В отношении я... кадровых я решений. Я готова стать на колени перед вами, потому что Не у надо, нас... я с вами встречусь после окончания, Я мы... готова на колени стать за всех матерей, за все. Днепропетровскую область. Уберите, уберите то, что сейчас руководит областью и убивает наших детей. Я прошу вас получить информацию Это... и подтвердить Спасибо. решение коллег. Пожалуйста, вы можете ответить, Виктория. Виктория, вы хотели ответить... А я... А когда? Вы рекламной паузе? Да Это очень эффективно. Ну, я могу ответить? Пожалуйста. Особенно для зрителей всей Украины. Хорошо, Просто... Виктория, Я жду от вас информации. И по решению коллегии я вам сообщил, и на, на основании решения коллегии будет отправлено соответствующее письмо. В общем, будет отставка. На... Хорошо, областную. пожалуйста. А вы должны уже как депутат... Стали. Питання в тому, що проблема туберкульозу це проблема загальнодержавна. Ми маємо у нас держава зі своєї голови, мабуть, хворої, скинула на обласні бюджети утримання диспансерів, і стоїть перед нами головний лікар, який, в принципі, без вини винуватий. Він не формує бюджету. Він не впливає на ці процеси. Покажіть мені хоч одного голову адміністрації, якого зняли за те, що він не виконав у ту державну програму по туберкульозу, і таким чином, із держави немає відсутня, як казав Ляшко, навила всіх, і в поле. І що ми бачимо? У нас ще одна велика проблема, яку поки що не підняли в цій студії. Це те, що Мы защищаем хворих на туберкулеза, а кто захистить от хворих на туберкулеза всех нас? А подождите, давайте тогда тоже миф развеять, а надо, да. потому что иначе вот будет та ситуация, когда людей не хотят видеть. Так я ж до я, веду. Смотрите, если человек в активной форме туберкулеза начинает терапию, то он в течение двух-четырех недель становится безопасным абсолютно безопасным и не, Де... и не заражающим. Дети вообще, вообще безопасны. безопасны да. Вот это надо знать, потому что иначе будут приходить люди, говорят: я на терапии, а вы, не, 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 вы опасны. Мы и вас будет... на работу не берем, общаться с вами не хотим. Треба да. Как То, можно это... раньше начинать терапию, правильно? Кінчу думку, я до чого й веду. У нас в законодавстві відсутня відповідальність за те, що хвора людина не звертається до лікарів і ходить і заражає інших, поки вибачте, вже кров горлом не піде. Оце подождите, куди звертатися вже питання держави, а питання відповідальності подождите, подождите, це знову ж таки питання державних мужів.